Избранных страстотерпче Христов и врачу благодарный, ту не подаяй недугующим исцеления, песним восхваляем Тя, заступника нашего. Ты же, яко имеете знамение ко Господу, от всяких бед и болезней освобождай нас, любовью Тебе зовущий. Радуйся, великомученище и целителю Пантелеимоне. Ангела земного и небесного человека вемы Тя, славный Пантелеимоне, ангельскую бы непорочностью и мученичеством украшен, преселися иси от земли на небо, и держа с ангела и всеми святыми, предстоя престолу Господа славы, молися на земных, почитающих Тя звание сими. Радуйся, светлости благочестия, радуйся, преславный святилище Церкви, радуйся, мученикам причастным упрошение, радуйся, верным непоколебимым терпением утверждение, радуйся, юности преизмянная похвалу, радуйся, поборниче Христов мужестве неодоленный, радуйся, произрасший мир и примирен явившийся, радуйся, ангеле во плоти превосходящ смертный, радуйся, небожителю всеблаженный, радуйся, божественного разума вместилище, радуйся, им же вера возвысися, радуйся, им же прелесть не зажилися. Радуйся, великомученичке и целителю Пантелеимоне. Видя Тя, владыка, сосуд избран, возлюби души Твоей я доброту, Ты бо земную всякую сладость и славу презрев, венцем мученическим возжалелась и украситеся, уязвлен божественную любовью и вдохновенно поя «Аллилуйя». Разум богодухновен имея, о добрый воителю Пантелеимоне, изумил еси царя Максимиана мужеством души твоя и словесы, ими же дерзновенно проповедовал еси Христа, тем же похваляющий дерзновение Твое, глаголем тесице. Радуйся, угрозы Максимиана презревы, радуйся, советам нечестивых не покорившийся, радуйся, насаждение истинного богопочитания, радуйся, искоренение дьявольского служения, радуйся, неистовство мучителей и замлечителю, радуйся, идовские прелести низложителю, радуйся, разнавы нечестивых соборища, радуйся, применивый тленная на небесная, радуйся, совещаниче невещественных ангелов, радуйся, сликоснователю многострадальных святых, радуйся, им же сатана посрамися, радуйся, им же Христос прославися, радуйся, великомученичке и целителю Пантелеимоне. И крепким терпением Твоим обессиливайся, мучителеву дерзость, мужественный победоносче,
огня звери колеса, не убоявся, и мечем усечен во главу, венец победы приял и си от Христа Бога, взывая Ему Аллилуйя. Имущая обитель Твоя, вседорогую главу Твою, богомудрый страстотерче, яко превеликое сокровище, радости исполняется осем и любовью воспевающий данную Тебе от Бога благодать исцелений, благодарна заветти. Радуйся, не камени, святилище всесветлый, радуйся, чтущите обители стражи неусыпны, радуйся им же о хвате безбожие, радуйся им же возрасте богопознание, радуйся, светлое страстотерце в славу, радуйся, радостное православных слышание, радуйся, исцеление благодатный источниче, радуйся, дарование великих вестилище, радуйся, благовонные миром утающие души, радуйся, яко помогающе призывающим тебя, радуйся, слепым зрение даровавый, радуйся, храбрым благошествие устроивый, радуйся, великому ученичке и целителю Пантелеимоне. Бурью помышлений многобожие одержим, нечестивый царь, смутися, увидев отзавистовавших тебе врачев, яко всякие неисцельные недуги целишь и ты именем Христа. Мы же с весельем славящи дивного в тебе Бога вопием ему. Аллилуйя! Слышавши некомедисти и людие о великом сострадании твоим к страждущим и о безмездном врачевании от всяких болезней, устремишася все к тебе, с верою во врачующую благодать в тебе сущую, и приемлюще скорое исцеление от всяких болезней, прославляху Бога и тебе величаху, всемилостивого Целителя своего, зовуще ти. Радуйся, помазанный миром благодати, радуйся, храме Бога освященный, радуйся, великое благочестивое славу, радуйся, твердое ослабляемый стену, радуйся, мудрый превосходя и разуму, радуйся, верный посеяваемый мысли, радуйся, божественных даров приятелище и многообразных на милости Господних источниче, радуйся, скорый помощниче страждущим, радуйся, обуреваемый пристанище, радуйся, заблудших наставниче, радуйся, болящих туне врачуй, радуйся, обильное исцеление источай, радуйся, великому ученичке и целителю Пантелеимоне. Чудо преславное сотвори тобою Господь, егда через служителя своего Ермолая призвать я в чудный свой свет, ехидною вовелье и угрызенно умершая троча по молитве твоей ко Христу, абия живе и восста здраво, познав у Божезнодавца всех истинного Бога, с твердою верою воззвал еси ему. Аллилуйя!
Узре свет слепых, ему же с призыванием имени Христова прикоснулся Иси ты, славне, Ермолаем был пресвитером просвещен, отринув отеческое многобожие, восприял Иси матернее благочестие, им же и отца просветил Иси, всего ради тебе, славному угоднику Божию и чудному врачу взываем. Радуйся Богу, вели рачение небе, радуйся пресногорящей огню божественной огне, радуйся деятельный послушателю священных поучений Ермолая, радуйся последовавший советом матери твоей Еву. Радуйся, я на все раздал, и сына Христа приобрящий. Радуйся, любовь к миру, любовью Божию победимый. Радуйся, я как вместо сладких мира за Христа лютое страдание принял еси. Радуйся, я по общей сотворился и сестра всех Христовы. Радуйся, восторжествовав и над всеми страстьми. Радуйся, украсивайся благодатным бесстрастием. Радуйся, исполняя радости, притекающие к тебе. Радуйся, ту не исцеляйся благодатью Христовою. Радуйся, великомученичье, и целителю Пантелеи. Проповедник истины, явися, просвещенный тобою телесней и душевней слепец, подобно бо евангельскому слепцу, дерзновенно пред всеми исповеда света истинного Христа, просвещающего всякого человека, нечестивого же царя и боги языческое укорив, через мечное усечение взыдет немерцающему свету на небеси петь и Богу. Аллилуйя! Со светлым лицем представ судилищу цареву, дерзновенно взывал еси приблажение во услышание всех, всецелебная сила моя и слава Христос есть истинный Бог, владыка всех, мертвые воскрешаяй и всяк недуг отгоняяй, за таковое исповедание ублажающе тя глаголе. Радуйся, устав было властное Божество Христово, радуйся, язычи недоточно вещая Его домостроительство, радуйся, митие превышего богословия, радуйся, сеятелю мудрый благочестия, радуйся, сладкозвучная веры свире, радуйся, славный проповедниче православия, радуйся, прежде смерти явивый дивная, радуйся, по смерти совершая чудная, радуйся, зрителю славы Христовой, радуйся, послушателю молящихся тебе, радуйся, подателю милости твоя требующим, радуйся, ходатаю благопочитающим память свою, радуйся, великому ученичье и целителю Пантелеи. На душу твою, богомудрый целебниче, от утешителя духа, тем же по смерти честные останки твоя, благоуханием своим страстей из возмради отгоняя, исцеление подают вопиющим верою Богу. Аллилуйя! Егда узреша идольские чтители многолетно расслаблена, молитвою Твоей святи воздвигнута и ходяща, мнозе уверовавшего Христа, жрецы же бесовсти и завистью снедаями, подвигоша царя на ярость, Тебе оба нещадно за Христа стружему и опаляему бывшу, со умилением зовем.
радуйся, наслаждение земное презренный, радуйся, благ вещественный превыше, радуйся, яко вся красная мира сегоднего, что же мне бил вести, радуйся, яко славу скоро текущую себе отряс вести, радуйся, не уловим прибыв и ловлений миллиара, радуйся, победивый мучителей коварства, радуйся, непощадимый за Христа жизни своей, радуйся, враг, явился враждебный о плоти, радуйся, многобожие широту тесни, радуйся божественной силой юной поправы, радуйся острейшей стрелой озлящая враги, радуйся предстателю заступая верующая, радуйся великому ученичке и целителю Пантелеимоне. Страннолепно являшься тебе, Господь, ободряя и соблюдая в мучениях за имя Его, во образе Бог пресвитера Ермолая, клокочущий олова, в неже ввержен бью и се охлади, и в море отрешив велий камень от вы и твоя, из видений врежденно на землю. Ты же паки представ пред царя, торжественно пел еси Христу Богу, аллилуйя. Весь ум не на небеси водворяяся, и низу на земли сущих не оставляешь, и, сопребывая с нами всечестною главою Твоею, великий страстотерпче Христов, приемля от Господа и подая просвещение и освящение вопиющим Тебе таковая. Радуйся премудрости божественной исполненной, радуйся промышления Божия настоящее, радуйся богомудренных умов услаждение, радуйся боголюбивой душу веселение, радуйся пресветлый Христов бисере, радуйся освященной душе и теле, радуйся во творе перворожденных на небеси вселивайся, радуйся в Христоблаженных обитая черкозе, радуйся света Троичистого зрителю, радуйся в молитвах Богу теплая нас предстателю, радуйся в просвещение душам подавая, радуйся скорбящим утешение не спосылая, радуйся великому ученичке и целителю Пантелеимоне. Всякое естество удивися, Пантелеимоне, сиянию в тебе благодати и богатству добродетелей, ангелоподобнее чистоте твоей, великому мужеству в лютых страданиях, крепкой любви ко Христу и многому состраданию к людям, в них же творишь и преславное во ежепетии, аллилуйя. Песнь исходную приносим Твоему за Христа, за коленью священному, в нем же вместе с кровью млеко истече от Тебе, великомучениче, и масличина под нею же усечен был еси, исполнися целительных плодов. Радуйся, радостное зрелище ангелу, радуйся, благоговение и удивление человеку, радуйся, кровь за Христа излиявый, в смерти млеко источивый, радуйся, тело за Него мученической смерти предавый, радуйся, исповедничество правилу, радуйся, добрый воине царя царей, радуйся, тьмы державца победивый, радуйся,
все поведаю Твоей небесных и земных обеселивый. Радуйся, горненько мира обитателю блаженный. Радуйся, дольненько мира мудрых страниче. Радуйся, древо украшенное плодами благодатных дарований. Радуйся, носяй добропомедные ветви. Радуйся, великомученичье, и целителю Пантелеи. Страдание исполнен, яко истинный подражатель подателя милости Господа, честный страдальче Пантелеимоном, си есть всемилостивым от Него, преименован еси, на вся притекающая к Тебе милость изливая, юже и нам неоскудно источай, о Тебе вопиющим Богу, аллилуйя. Тянуть отверду обрет мучитель, не кими же муками победиму, покусися, сокруши не крепость твою зубы зверей, и остриями мучилищного колеса, обачи и всем ничтожи успе, сила Бог Христова лютость зверей укроти, а страшное коло, на нем же обращаем обе тело твое, обе сокрушися. Тебе, оба непобедимому страстотерпцу, завет. Радуйся, честное Христово избрание, радуйся, непорочное Богове благоухание, радуйся, твердый Адам, Отец Церкви, радуйся, непоколебимый столб и досязая до небесе. Радуйся, звери видимое укрощай, радуйся, драконов невидимых сокрушай, радуйся, обогренный Твоею за Христа кровью с растворенною реку, радуйся, неувидаемая приемленцы, радуйся, радость причинивый ангелам и человеку, радуйся, прославленный Богом на небеси и на земли. Радуйся, небожителю лекарству есть мученики. Радуйся, насыщается лицезрением Христа пресладким. Радуйся, великомученичье, и целителю Пантелеимоне. Песнь исходную приносим Твоему за Христа заколению священному, в нем же вместе с кровью млеко истече от Тебе, великомучениче, и масличина под нею же усечен был еси, исполнися целительных плодов, тем же Христу дивно прославляющему, славяще Его, тепле вопием, аллилуйя. Светозарная луча был еси богомудрие, во тьме многобожия сидящим, путеводящая к солнцу правды Христу Богу, ему же молися, во свете заповеди Его присно пребывать и нам, всецевая радостная Тебе приносящим. Радуйся, пресветлая звездовна мысленной тверди блистающая, радуйся, луча Христа, именитым людям светящая, радуйся, таинственно блистоваемый от солнца Христа, радуйся, умни землю обтекай, радуйся, селение красное Пресвятого Духа, радуйся, сосуды пречистые, изливая исцеление, радуйся, чистоты сокровище, радуйся, милости те заимените, радуйся, царствие небесного наследнище, радуйся, вещая слава сопричастниче, радуйся, предстателю бедствующим море житейским, радуйся, бессребреничем, помогая призывающим тебя с верою,
радуйся, великомученице, и целителю Пантелеи. Благодати обилие приялось и приблаженне, по обилию любви Твоей ко Христу Богу, иже и явитя многоцелебным источником, безместно врачующим душевные и телесные болезни, притекающим к Тебе с верою и Богу вопиющих, аллилуйя. Боюще многострадальные подвиги Твоя за Христа, славный страстотерпче, хвалим долготерпение Твое, ублажаем мученическую кончину, почитаем священную память Твою, заступниче нашей Целителю, и в похвалу сицевая Тебе завет. Радуйся, благочестие, труба благозвучная, радуйся, мечу посекая нечестие. Радуйся, страганный на древе, за раскрасневшего руцы свои на древе крестве. Радуйся, яко опаляем за него прелести, печь погасил еси. Радуйся, язвами твоими враги уязвимы. Радуйся, кровью твоей боги и до всех кроме суши. Радуйся в кипящей олово верженный за Христа, радуйся погруженный за имя Его в водах морских, радуйся промышлением Божиим неврежденцы прямыми, радуйся ябо слезом не воду мучений в челыси покой небесный, радуйся изливая неиссякаемая струи милости верный. Радуйся, благосострадательный, врачу исцеление благодатное подавая. Радуйся, великомученище, и целителю Пантелеи. Многострадальный, предивный страстотерпче Христов и целителю наш Пантелеимоне, милостивно прием сие малое от нас приношение, от многообразных недугов исцелины и предстательством Твоим сохрани от враг видимых и невидимых, и вечного мучения избавитесь о нам, Господа, умоли, да во царстве Его выну воспеваем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О многострадальный и предивный страстотерпче Христов и целителю наш Пантелеимоне, милостивно прием сие малое от нас приношение, от многообразных недугов исцелины и предстательством Твоим сохрани от враг видимых и невидимых, и вечного мучения избавитесь о нам, Господа, умоли, да во царстве Его выну воспеваем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Человека, вемытя, славный Пантелеимоне,
ангельскую бо непорочностью и мученичеством украшен, приселися иси от земли на небо, и где же с ангелом и всеми святыми, предстоя престолу Господа славы, молися о нас земных, почитающих тебя звание сими. Радуйся светлости благочестию, радуйся преславной святилище церкви, радуйся мученикам причастных украшения, радуйся верных непоколебимым терпением и утверждения, радуйся юности призванная похвалу, радуйся поборниче Христов мужестве неодоленный, радуйся произрашей мире примиренья милися, радуйся ангеле во плоти превосходя смертный, радуйся небожителю всем божественный, радуйся божественного разума вместе. Радуйся им же, вера возвысися, радуйся им же, прелесть не сложися, радуйся великомученичке и целителю потерянному. Песни восхваляем тебя, заступника нашего, ты же яко имеешь знамение ко Господу, от всяких бед и болезней освобождай нас, любовью тебе зовущий, радуйся великомученичке и целителю потерянному. Угодниче и преславный целебниче, великомученичи Пантелеимоне, душею на небеси престолу Божию предстояй, и три постасные Его славы наслаждайся, телом же и ликом святым на земли, в божественных храмах почивай, и данную ти свыше благодатью, различные чудеса источай, призри милостивным твоим оком на предстоящие люди, честней твои иконе умильно молящихся и просящих от тебе целебные помощи и заступления. Простри ко Господу Богу нашему теплые твои молитвы и спроси душам нашим оставление согрешений. Себо мы за беззаконие наше, не смеющие возвести о часа наша к высоте небесней, ниже вознести глаз молебный, к Его в божестве неприступней славе, сердцем сокрушенным и духом смиренным Тебе, ходатая милостивого, ко владыце и молитвенника заны грешные призываем, яко Ты приял еси благодать от Него, недуги отгонять и страсти исцелять, и Тебе упопросим, не презри нас недостойных, молящихся Тебе и Твои о помощи требующих. Буди нам в печалях утешитель, в недузях лютых страждущим врач, напаствуем им скорый покровитель, очи всем недугующим прозрения датель, сущим и младенцем скорби готовивший предстатель и исцелитель, исходатайствуй всем вся, я же ко спасению полезная, яко да твоими ко Господу Богу молитвами, получивши благодать и милость, прославим всех благих,
источника и дароподателя Бога, единого в Троице святи и славимого, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.